От меня любители, которые не понимают иронию. Смотрите, это будет для нового, я уже выставляла ее, для нового, короче, арт-объекта. Загони сисюлечку! Загони сисюлечку! Дыдыщ! Ну, на самом деле нельзя так делать. Простите, простите, тетюлечки, простите. Нет, там будет она по-другому называться, но похоже. Простите, тетюлечки, простите, тетюлечки, простите меня. Ну вот, на фоне вот такой вот красивой работы, вот даже волосня какая-то на них попала, испачкались тетюлечки. Не, ну мы все это почистим, конечно, почистим. Тут еще сверху на них много что будет. Вот так вот. Загоните тюлечку.